Дорогие Дима и Маша, у вас есть то, что ищут миллионы, а обретают лишь избранные. Это любовь. Любите друг друга, и пусть огонь любви никогда не угасает в ваших сердцах. Запредельные чувства, когда твой сын нашел самую красивую девушку на земле, наверное. Много детей и долгой-долгой совместной жизни. Все, любим вас. Когда я увидела вместе Машу и Диму, я сразу поняла, что они должны быть вместе. И у меня не было сомнений. Звезды должны были сложиться так, что вы должны были с Машей встретиться. Встречайте друзей нашего жениха, молодых, успешных и ярких. Наш дорогой жених Дима. Роскошная красавица, улыбчивая, нежная и женственная. Наша дорогая невеста Маша. Присутствие всех гостей, я объявляю вас мужем и женой. Это вообще для тебя находка. Золото это, а не девочка. Дима, ты молодец. Супер выбор. Маша, выбор еще лучше. Продолжайте делиться этими эмоциями, потому что вы волшебные ребята. Мы вас очень-очень любим. Вы абсолютно два идеальных греческих бога. И абсолютно красивые. Поздравляю вас. С днем вашего рождения. Когда женщина – воздух, которым можно дышать, Дим, семья может жить. Итак, любви вам за молодых. Ура! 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 Мы очень ценим этот момент. Нам очень приятно, что вы все здесь. Мы вас очень любим. Спасибо вам большое. Маша, у тебя сегодня две мамы. И они знают, что такое семейный очаг. И они знают, как его беречь. И пусть это просто символичные свечи, но я прошу вас вложить в них все свое знание, понимание и любовь. И передать их Маше прямо сейчас. И зажечь ее. Свечу.